Кто из нас не хотел спать по утрам? Кому казалось, что сон – это единственное счастье в жизни? Активная работа, яркие эмоциональные события, беспокойство – это небольшая часть причин, которые крадут сон. Многие пьют снотворные, а многие лежат в кровати до утра, пытаясь уснуть. И это длится годами. Любая истина проста. Чем сложнее выход из ситуации, тем больше вокруг него мифов и домыслов. Давайте разберемся в том, как разорвать этот порочный круг и вернуть сон в нормальное состояние. Голова работает днем, ночью она хочет отдыхать. Организм продуцирует определенный гормон, который вводит вас в сонливость. Нервная система пытается затормозить процессы и восстановиться. Что делают многие в этот момент? Борются со сном. Следствие такой борьбы – бессонница и депрессия. Количество гормона, который тормозит вашу нервную систему, слишком мало. Вы будете смотреть потолок, пытаться уснуть, но уснуть не получится. Пока необходимое количество гормонов не наберется, вы не уснете. Запомните, если после того, как вы легли в постель, вы не уснули в первые 15-20 минут, продолжать нет смысла. Засыпание происходит не от горизонтального положения или мягкой подушки. Нужен гормон, который ведет вас в сон. Лайфхак. Читайте книги. Сон вам гарантирован. Может быть, не сразу и не с первого раза. Только не читайте триллеры, ужасы, детективы, не смотрите новости. Читайте что-то нудное и монотонное. Если ничего не поможет, читайте толковый словарь. Совместите приятное с полезным. Организм – это сложная система. Он будет подстраиваться под ваш ритм, но будет сражаться за независимость от вас, если вы перестанете к нему прислушиваться. Победить его – такая себе идея. Бессонница почти в 100% случаев приводит к клинической депрессии. Редко встретишь человека, который не спит и думает о прекрасном. Обычно ночью все краски сгущаются и приходит депрессия. Правило номер 2. Информационный детокс. Среднестатистическому человеку приходит от 50 до 70 тысяч мыслей в день. Я не знаю, как ученые делали подсчет, но если это правда, то продуктивными будут только 2-3 мысли в день, остальное мысли беспокойства. Уберите информацию, которая не влияет на вас лично, не дает энергию и радость. Просмотр видео, о фактах которого никем не доказаны и созданы просто для удержания вашего внимания. Похудейте информационно. Такого рода диета куда полезнее обычного питания. Время задаватель и время поглотитель. Запомните, время подъема всегда контролируете только вы. Вы можете установить будильник и проснуться тогда, когда вы этого захотите. Время подъема – это время задаватель. Время засыпания контролирует голова. Это время поглотитель. Вы не контролируете, когда и как вы захотите спать. Интересный факт. Вы знаете, что заснули только тогда, когда проснулись. Вы не контролируете момент засыпания. Если вы попадете в момент, когда ваша голова начнет вас тормозить и не будете с ней воевать, она вас наградит хорошим сном. Иначе голова будет бороться за независимость от вас. Некоторые люди могут спать по 12-14 часов. Это тоже является клиническим расстройством сна. Гормон, который так необходим, выделяется в переизбытке. После пробуждения эти люди все равно вялые, малоэнергичные, часто с избыточным весом и букетом хронических заболеваний. Запомните, мало спать – плохо, много спать – еще хуже. Спите не больше 8 часов, ложитесь до полуночи, вставайте не позже 6:30 утра. Поверьте, вы будете делать в 3 раза больше и эффективнее вашего окружения только потому, что у вас больше активного времени. И
последнее. Уберите беспокойство. 95% вещей, о которых вы переживаете, никогда не произойдут. Каждый 8-й в этом мире страдает клинической депрессией из-за недосыпания. Если у вас есть 100 знакомых людей, только 5 из них энергичны, чаще даже меньше, чем 5. 70% всех идей рождается в момент активной работы подсознания. Это во сне. 60% всех научных открытий были сделаны людьми после 55 лет. Взрослые люди больше понимают ценность сна. Одна жизнь и два варианта. Либо вы победите свою бессонницу, лень и депрессию, либо в конце жизни вы будете жалеть о том, что советы из этого видео вы даже не попробовали.